Как перестать храпеть? Для начала попробовать надо спать на боку. Когда вы лежите на спине, то основание языка и ткани мягкого неба опускается к задней стенке горла. Если это уже испробовали, то назову 4 причины, почему храпите. Первое. Большой вес. Жир окутывает внутренние органы, прижимая сосуды, обволакивает гортань, трахею. Второе. Повреждена носовая перегородка. Третье. Забиты лобные пазухи. Четвертое. Воспалительные процессы в трахее. Чтобы перестать храпеть, надо добавить питание для печени, сосудам и наладить биоритмы. Нюансов масса, поэтому предлагаю разобраться. Если хотите, мои контакты под видео, а также на экране.